на фронте не критичная, но крайне неприятная. Украинская сторона продолжает, так сказать, неукоснительно соблюдать минские договоренности, в то время как вторая сторона начала просто массированнейше применять большие калибры. И уже миномет 120 миллиметров или 122 миллиметровая пушка уже кажутся улыбками, сейчас основное оружие это 152 миллиметра или танк. И это, конечно, очень тяжело. Солдату переносить. Кое-как укрепления, конечно, помогают, но ситуация неприятная. Она деморализует несколько составов. Потому что когда солдат не может ответить, он постепенно приходит в состояние деморализации и падения боеспособности. Я стараюсь помогать разбудовывать полк. Сейчас уже бригаду фактически. И я э, стараюсь построить Общественное движение. Я мало интересуюсь на данный момент политической составляющей. Я верю просто в... На данный момент я верю не в политический путь, а в путь социального активизма, общество... общественного активизма.